Во сне кошмарном грех гордыни мне снился ночью в форме дыни, которую на холстике рисуют вместе с хвостиком, пока не подсохнет краска и иная явится маска, как замазка на старом холстике, и все дело будет в хвостике. Лишь распечатать краешек окна, впустить луч света, солнце, там весна. Кто ж знал? Никто и все. Весна, а может, лето? Смотреть на край окна и не искать совета. Незаданный вопрос не требует ответа. Луч солнца шелестит листвой. Что это? И повеселимся. Согрешу, потом покаюсь. Так и ходим, спотыкаясь, повторяя, как стихи, свои старые грехи. Уж такие мы пройдохи, чуть чего-то, в ахе, в охе. Сразу плакать и лукавить, нет бы молча все исправить, хоть чего-то изменить, но кого тогда винить? Нелюбимую себя же, странно это, глупо даже, точно зная, где споткнемся и соломкой запасемся, чтоб суметь на всякий раз, когда бес попутал нас. Выходить из положения с полным самоуважением. Лишь бы позу соблюстить, ну а Бог потом простит. Как комфортно, как приятно самую себя любить.